other DJs shut up, because I is gonna drop the bomb. Когда я был маленьким, я тоже отдыхал в пионерских лагерях. Нам тогда приходилось туго. Спали в самодельных шалашах, готовили пищу на костре, сами таскали воду, сами стирали. А теперь оглянитесь вокруг. Какие вам корпуса понастроили? Водопровод, телевизор, парники, цветники, мероприятия. От вас что требуется, друзья мои? Ho, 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 ho.